На городской площади звучал смех, сверкали вспышки камер. Посреди дорогого ресторана на открытом воздухе сидел Аркадий Валерьевич Смирнов, миллиардер, привыкший быть центром внимания. Он пил дорогой коньяк и, как всегда, развлекался тем, что проверял талант простых людей. Это было его любимое хобби – предложить случайному прохожему выполнить задание спеть, станцевать, рассказать анекдот и посмеяться над тем, как они мнутся, путаются, теряются. «Это же просто игра», — говорил он друзьям, — «хочу посмотреть, как реагируют обычные, ничтожные люди, когда их освещает сцена». В тот день его внимание привлек мальчик. Грязная куртка, потертые кеды, рюкзак из тряпки и глаза слишком взрослые для ребенка. Мальчик продавал бумажные салфетки и жевательную резинку, подходя к столикам с робкой вежливостью. «Эй ты», — громко сказал Аркадий, — «хочешь заработать?» Мальчик подошел ближе, не поднимая глаз. «Я могу предложить салфетки», — тихо произнес он. «Нет, нет, у меня все есть. Лучше спой мне что-нибудь. У тебя есть голос». Мальчик молчал. «Ну же, я заплачу тебе 5000 рублей. Для тебя это, наверное, целое состояние», — усмехнулся Аркадий. Смех за столом. Кто-то из гостей уже достал телефон, чтобы снимать шоу. Мальчик кивнул и встал прямо перед Аркадием. «Можете смеяться», — сказал он тихо, — «но я спою». Он закрыл глаза. На секунду воцарилась тишина. И потом первый звук. Голос был чистым, пронзительным, глубоким. Он лился, как горный родник. Это был не просто голос, это была боль, нежность, тоска и свет одновременно. Он пел старую песню о матери. О доме, которого больше нет. О тепле, которое уходит. Уличный шум исчез. Посетители замерли. Телефоны опустились. Даже официанты остановились. Аркадий почувствовал, как у него по спине прошел холодок. Он не мог поверить, из этого хрупкого тела, из этого оборванного мальчика вырывался голос, способный остановить время. Песня закончилась. Никто не хлопал. Люди просто молчали. Аркадий впервые в жизни не знал, что сказать. «Кто ты?» – прошептал он. Мальчик опустил глаза. «Меня зовут Саша. Мама умерла, когда мне было 7. Папу не стало год назад. Я живу в приюте. Иногда сбегаю, просто чтобы чувствовать себя живым. Кто тебя учил петь? Никто. Я просто пою, чтобы не плакать». Аркадий встал. В глазах блеснуло что-то незнакомое, возможно, раскаяние. Ты талантливее, чем все, кого я когда-либо нанимал в шоу-бизнес». Он достал чековую книжку и выписал сумму с нулями, но мальчик не взял. «Я не за деньги пел», — тихо ответил Саша. «Вы хотели меня унизить. Но музыка, она выше нас всех. Даже вас». В этот вечер Аркадий не смог уснуть. Он вспоминал голос, глаза мальчика, его слова, простые, но будто вбившие гвоздь в душу. Наутро он поехал в приют. И в тот же день подписал документы, чтобы стать официальным опекуном Саши. Через 2 года имя Саши Воронцова знала вся страна. Он пел на сцене Большого театра. Его альбомы разлетались. Но каждый раз, выходя к публике, он говорил: «Я благодарен человеку, который когда-то хотел меня унизить. Потому что именно он дал мне микрофон и услышал». А в первом ряду зала всегда сидел Аркадий Смирнов, уже не миллиардер-насмешник, а отец, впервые познавший гордость и любовь.